У 90-х на вокзалах і біля метро працівники міліції рахували безпритульних дітей тисячами. За наступні роки їх чисельність значно зменшилась. Вокзали почистили. Тепер ці діти поза інформаційним полем. Раз в неделю, согласно плану заходов, проводятся мероприятия, которые направлены на увольнение детей с улиц. После чего данный ребенок передается своим родителям. Если у данного ребенка нет родителей, либо родители находятся за территорией города Харькова, данный ребенок помещается в приют для детей. Несовершеннолетние, которые находятся в интернатных заведениях, с ними проводится там опять же работа. Они не предоставлены сами себе. Если ребенок будет находиться на улице, то он будет предоставлен сам себе. И лучше будет находиться в интернатах. Боятся, что их э, определят дед-приемник, они очень этого не любят и стараются оттуда тут же сбежать. Вот. Не нравится им это. Боятся просто, что при обращении их заберут, их отправят в эти дедприемники, в детские дома и так далее, и так далее, и так далее. Те э, меры, которые может государство использовать для того, чтобы как-то решить эту проблему. Ну, наверное, трудно сегодня какой-то предложить алгоритм действий, который приведет к тому, что эта проблема будет решена. Думаю, что она решена не будет еще очень долго. С 2006 года это все, все эта массовость это уменьшилась. То есть были, в принципе, локализованы Так называемые профессиональные бродяжки. Это в основному в большом проценте проценті дети, которых взрослі заставляли именно попрошайничать. Сейчас це естественно скоріше выняток Да, из того, що сейчас у нас на на улицях нашого міста очень рідко це можна увидеть. за даними дитячого фонду. ООН, на 1 вересня 2012 року вулиця стала домом для 100 тисяч українських дітей. Никто не занимается тем, чтобы специально создавать какой-то цикл программ на эту тему просто так беспочвенно. Опять же, для того чтобы делать какие-то большие аналитические фильмы, для этого нужны и человеческие ресурсы, и финансовые ресурсы, и должен быть информационный повод. Пока само общество не будет кричать об этой проблеме, то журналист не заставит кричать об этом общество. Поэтому темы эти возникают, если возникает информационный повод.